Жекіна. А что это за улица? Не помню. Блядь, или удар можем получить, если делать. Правда, капот еще не накрыло. Но уже близко. Внимание всем, движется на выход города. Это девушка. Саня, лови! Пешеходы, возвращаемся на тротуары. Поднимаемся повыше. Спасибо большое, нас довезли хоть вытащили с этой лужи страшной. Спасибо вам большое, не ехать на самом деле, просто было, что не были.